Всем здрасте. Почему видео не было почти неделю? Ну, у меня были уважительные причины. Первое, я заболела. Это все знают, кто читал пост. Второе, потом вот это колледж. У меня было 4 пары, 8 уроков. Я приходила к 5 часам вечера, еще что-то домашку делать. Ну, а потом у меня вчера пропало настроение. Я хотела сделать видео, но кое-кто его испортил, кто читал пост, знают, о чем я. Ну, вроде все.